Это довольно распространенное явление. Специалисты выяснили, что некоторым людям хочется чихать от одной лишь мысли о сексе. А есть и такие люди, которые начинают чихать сразу после оргазма. Почему же так происходит? У ученых есть несколько версий. Возможно, когда ты предаешься игривым фантазиям, стимулируется парасимпатическая нервная система. Она как раз и отвечает за реакции вроде чихания. Другое объяснение заключается в том, что во время возбуждения происходит набухание слизистых не только половых органов, но и носоглотки, что может ощущаться как щекотание в носу или даже вызывать чихание. Или такой вариант: хороший секс – это порядочная физическая нагрузка, влекущая за собой гипервентиляцию и пересушивание носовых проходов. Как следствие, все тоже чихание. Хотя нельзя исключать и банальную версию с аллергией. Возможно, это реакция на пыль, поскольку речь идет об активных действиях во время секса, в процессе которых в воздух поднимается достаточно раздражителей, считают сексологи. Если вы пользуетесь лубрикантами, исключите их на время и посмотрите, изменится ли ситуация. Может быть, дело в них. Аллергия на латекс тоже случается. В любом случае советуем сдать анализы и вычислить своего врага наверняка.